Кличко в полном составе не вышел из зала Верховной Рады, если бы они проголосовали, мы бы сейчас спокойно готовились к новым выборам городского головы. Те партии, которые не додали по 10, по 15, кто-то петлял, кто-то прятался. Ну ладно уже, бог с ним, с оппозиционным блоком, там, ведрожжение, воля народа, там, понятно, это сепары. Не все, не все, не все, не буду спорить. Когда мы проголосовали, мы пошли на выборы. А когда мы не досчитываемся 10 голосов, и Криворог уже месяц стоит и требует честности. Мы здесь стоим не только, кстати, за выборы. Мы здесь стоим, почему в Кривом Роге самая дорогая вода в Украине. Почему у нас не маршрутки перевозят, а гонки на гробах. И то один монополист. Почему нам собираются включить горячую воду, но никто не говорит, что она будет по стоимости нефти? Почему мы копаем речку Саксагай за 67 миллионов, но у нас по идее, не пойдут 90-е, мы с Атлантикой не соединимся, все понятно. А строительство пляжа в промзоне 100 метров от Арселор Миттл, куда уходят эти деньги? Рутана, Червоный Герник, это потоки лжи. Это хуже, чем Киселевщине в России. Ихняя задача коммунальных СМИ стоять у нас на службе и присутствовать, когда проводятся аукционы и тендеры и в прямом эфире, чтобы каждый криворожанин видел, кто выиграл, по какой цене, какая это фамилия, какое это предприятие. Один тендер был в жизни Украины, это продажа Арселор митов индусам. Все посмотрели, все было честно и прозрачно. Так вот, труда на червоный герник должны не отходить от каждой городской бюджетной копейки, для того, чтобы мы это видели, для того, чтобы мы в это верили. А так у нас 80% всех конкурсов и тендеров в городе это с одним участником. Если там есть два участника, то они между собой прямо или косвенно аффилированы. Но у этого всего тоже есть одна фамилия. Я рад, я рад для меня честь стоять перед вами. Мы знаем, что нам делать. С вашей помощью, с вашей поддержкой. Киев вздрогнет, по-хорошему вздрогнет. Не так как пугают наемниками, не знаю, террористами или кем-то еще. Да эти наемники-террористы прошли Лавайски Дебальцево. Только в батальоне Крива, 68 погибших и без вести пропавших. Каждый пятый, каждый пятый сложил голову. Раз, два, три, четыре, пять погиб. Раз, два, три, четыре, пять без вести пропав. Думайтесь в эту цифру. Я прошу почтить всех погибших, павших, криворожан и 17-й бригады, и 40-го железного кривбаса, и 30-11 минуты молчания. Возрождение страны. Начнется замена продажных судов. Начнется заход честных проукраинских людей в полицию, в прокуратуры, в органы власти. Начнется обновление всего государства. Іменно з кривого Рога. Ви начали, ви показали людям, що ви не работали. на вас дивиться вся Україна тому, що ви своєю витримкою, своєю наполегливістю, своєю гідністю, бо ви не змирилися з тим, що вас намагаються нас всіх намагаються поставити перед фактом фальсифікації виборів. Ви сьогодні надихаєте всю країну на боротьбу, і ви даєте країні прекрасний приклад і надію на те. Що демократичні зміни тут в Україні в дійсності можливі і в дійсності незворотні? За це величезна вам подяка, шановні друзі. Слава Україні!